Здравствуйте, меня зовут Курахтенкова Виктория, я специалист линии консультаций. В этом видео я расскажу, как рассчитать страховые взносы с применением пониженных тарифов. Рассмотрим на примере программы 1С Камин «Зарплата версии 5.0». Правительство Российской Федерации федеральным законом номер 102 от 1 апреля 2020 года установило пониженные страховые тарифы с 1 апреля 2020 года для плательщиков страховых взносов, признаваемых субъектами малого и среднего предпринимательства. В связи с этим в программу добавлен новый вид тарифа «Субъекты малого и среднего предпринимательства». Для того, чтобы в программе произвести расчет с применением пониженных тарифов, в документе «Конец месяца» необходимо выбрать в поле «Вид тарифа» тариф «Субъекты малого и среднего предпринимательства». Данный тариф можно применять только с апреля 2020 года. Тарифы будут заполнены по пониженным ставкам. Однако расчет будет произведен следующим образом. Для части заработной платы, исходя из федерального МРОТ, применяется прежний процент страховых взносов, а для части, которая превышает МРОТ, при расчете применяются пониженные тарифы. Чтобы проверить правильность расчета страховых взносов, воспользуемся отчетом «Свод отчислений и налогов», который можно открыть из раздела «Налоги» или «Отчетность». В настройках формирования отчета на закладке «Группировки» необходимо поставить флажки для строк «Отчисления», «Вид тарифа», «Сотрудник». В сформированном отчете мы видим, что заработная плата сотрудника разделена на две части. Первая часть – это суммы в размере МРОТ и расчет страховых взносов по общим тарифам. Вторая часть – суммы, превышающие МРОТ и расчет страховых взносов с применением пониженных тарифов.